И сегодня мы открываем персональную выставку от художника Бориса Михайлова, который продолжает его проект вопреки. Почему хотелось продлить, например, сделать, наверное, проект вот ту первую выставку, которая называлась у вас вопреки. Мне близка вот тема деревни, наших простых людей, которые, э, они работают как-то незаметно, им некогда э, оглядываться на то, на то что э, делается в Москве и так далее. В, в, в больших городах, как бы, власть придержащая, которые, э, э, я думаю, что делают только видимость, что заботится о, о нас, о, о, о глубинке. О простых людей. На самом деле, что все не так, но им это и не интересно. Они, и некоторые да, об этом думают, они занимаются своим делом, любимым делом. Э -э им э они не всегда имеют достаток, живется им трудно, потому что тот, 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 тот любимого человека у нас э -э мало кто э -э любит, особенно на деревне. Наверное, соседи делают при случае мелкие памяти. Вот. Ну, это все мелочи, как он говорит, с церкви это все вот. И они по-своему счастливы, и, и я думаю, что хотел бы такой серии продолжить. Вот именно рассказ о, простых людях, которые вопреки всем являются вверху и на местах, делают свое дело и живут. 말씀, думаю, да. вот так, Спасибо, конечно, все. все. приезжайте, приезжайте в любое время. Yeah, все. Да. Дальше, Людмила Михайловна э, все все рассказала об этих людях, вы хотите, чтобы о Боге рассказала. Спасибо, что пришли. Это, вы пришли ради меня, я понимаю. Ради Бориса Да, да, да. Ну, ради нас, ладно. Мы извините, но там люди, которые мы не знаем, не да. Мы люди уходящего поколения. Все уже. на самом деле, понимаете, не потому, что мы просто старые, собрались такие, уж не обижайте, женщины не говорят, что они старые и... понятно. А потому что на самом деле с нами все уходит. Вот когда деревня Савелья, русская, советская, Дибаба, э, такой, как она раньше, не рождались это, на это, это, чтобы сохранить остатки. И таких было человек 5-6 в области, они везде появились, по всей русской земле обязательно. Но, к сожалению, <свят> родились не в то время, не в том месте. В том месте, но не в то время. Вот сейчас проходит э, этап когда старая уходит полностью, как перед революцией, когда мы потеряли все, мы потеряли русских людей, мы потеряли русский дух. У нас нет ничего, у нас нет идентичности. Я не, не утрирую и никуда не впадаю. Чтобы вы сейчас не пытались тут говорить, что тут какие-то хвалебные уды? Ну, почему сразу Пушкин вспоминается, хвалука виту, прием неравнодушно. Я <coughs> не спальню глупца. Вот по этому девизу сейчас мы пока и живем, такие как я, в деревне. Мы ушли от всех уже. Не, не ждем, не просим, не надеемся. Значит, ни от кого.